Вечер закончился посиделками у костра, а у нас новый день, утренние туманы и прогулки вокруг озер. Первое озеро решили обойти с левой стороны. В кроссовках шли недолго, тут же наткнулись на брод. Оказывается, на автомобиле форсировать броды гораздо проще. Ты ногами не цепляешься за камни и не чувствуешь, какая ледяная вода под твоими ногами. Но потерпев, мы прошли по камням, обошли первое озеро и дошли до среднего и нижнего озера.